Чрезвычайное противопожарное положение, введенное в области, не помешало этим мужчинам развести на территории поселка Пыра настоящий пионерский костер. Сообщение поступило от взволнованных жителей поселка. И, возможно, именно оно предотвратило пожар. Огонь был на расстоянии 50 метров от забора жилого дома. Двое, у них трактор, они с бензопилами. Вот. В принципе, они неплохое дело. Они как раз в данном случае произвели вырубку деревьев вот этого примыкающего лесного массива, но в то же время они непосредственно сжигали вот эти ветки у деревьев, которые являются лесным массивом. То есть даже в процессе горения было повреждено рядом стоящее дерево. Сами костровые, пожилой мужчина и его молодой помощник, предположительно проживают в поселке. И, видимо, о запрете на разведение костров услышали только сегодня от сотрудников МЧС. Я у костра стою, и вот опасиваю все время костер, эту кучу держу. Я за костром слежу. Нет, это неправильно, это не я. Вы посмотрите, сырая земля, она не высохла здесь. Я 10 раз подъезжаю и каждый раз опасиваю. Вы в курсе, что разведение костров вообще запрещено? Я сейчас позвоню, я с лесом. Ну позвоните, Дзержинским леском. Стал бы я самовольничать. Ну что, с ума сошли? Судя по всему, позвонить кому надо у мужчины получилось. Собеседник довел-таки до его сведений, что проверяющие приехали на дым костра не от скуки. Да и пожарная машина просто так ехать бы не стала. На нарушителя составили протокол об административной ответственности. И уже завтра дело рассмотрит начальник пожарной охраны. Он же решит, какой штраф будет выплачивать нарушитель пожарной безопасности.